тянет. Вы шо, вообще уже офигели? А ну быстро, пишу. За шо вы меня вообще-то привезли сюда? За та, за все хорошее. Вы шо, вообще уже офигели? Так ты быстро, не шо вы до меня? Ты шо, вообще уже офигел? Что ты меня сюда привез? Я вообще тут ни при чем не виноватый. А если так? Ладно, ладно, ладно быстро пишу. Ладно, ладно. Все же офигеть. Капец. О, откуда то она взялась? Это я тут беда. Топ-то Это, э, это что, вообще же офигел. Он быстро убивает. Хорошо, хорошо. Быстро создал. Там она ничего не может. Ну ладно. Ух ты. А да. ну быстро! Пош... Фу! Вообще Где? я вообще пробу. Фу! Вообще задолбала. О, ребята, вы тут. Всем привет, ребята, с вами Демплей. И сегодня меня посадили в тюрьму. Не за что! Я бы тебе а ну быстро иди! Да иду я, блин. Иду за то в бал! Фух, капец. Тупо просто взяли и, в тюрьму посадил. Ни за шо. Он еще и кусь робу выдал. Фух, капец. А ну быстро дает. А иду, иду уже всю. Ну хох, капец, сообща уже на час. Капец, а ну быстро иди. Нет, иди на сюда. Так, куда? Ну Выше. Сюда? Да, сюда. рефер привет. рефер привет. О, привет. О, привет, Ваны Что, тебя тоже посадили? Меня вообще-то посадили на часто. А, бот. Слышишь? Сейчас. Получишь. крыса А ну быстро идут. Хорошо иду. Сами. уже не мая, а тут уже не мая есть, где-то чуть выше. Фух, даже не знаю, такую куда деть. Знаем, знаем, самое опасное. Ну, что? Что же офигеть? Чего? Самое опасное. Знаешь, что мне самое опасное? Давай, иди не мешай. сюда Да. Ой, вообще уже офигели? Ну шо, вообще уже, уже офигели? Ну быстро, пишу. Да хорошо, эту пишу. я-то этот бешен был. Пишу, А, вот. А, ага. я вышел. Быстро зашел. Да хорошо, зайду, зайду. Опа! Есть! Понял, лох. я в лох! Сейчас тебя вдарю. Я же с тобой на расстрел полдук. Ну я э, все, все не надо все. Бышь, ничего не а тут вбью! Да хорошо, хорошо. Давай. Ох, хорошо. Ох, капец. Чуть не спалась. Ох, ребята! Капец тут ничего, ну? Короче Ребята Я даже тут пронес Никому не кажеть. Я вот короче Пронес пистолет До него патрон и... Ну и хавчик Круто, да? Так Попоем пока Ох Хитренько он закусился ну вроде. Так, ну, патроны, пистолет. Да, есть. Вижу пока еще так. И пистолет пока еще положу. А ну давай-то сейчас потом положу чуть Оп, что это? Кто бедро. Стоп. ну пись. странно. Это, наверное... О. О, так ты на бедрок. Это вообще на бедрок. Знаете, что это, это короче, у какой-то блок такой странный, стру структурный. А это уже. И это. Опа. Да, это я. Опа. Ха, грифер. Грифер, привет. привет. Что там, что там забыл? Сейчас ментов вызову хану в спину. Алло, полиция, полиция, у нас тут об... Бег, побег. Да, да, побег. Здесь, здесь. Так, дай мне тут пробиться. Фух, нет, туда, на в гору. Фух. Бачу, иду, иду, иду. Ух, фух. Так, есть. Да. Ага. Я. Кумба. О, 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 вот так, Дай я. Ты капец. Опа, как мне не повезло. Тут вертолет. Давайте залазим. Залазим в вертолет. Все, улетаем. Ура, хух. Полетели. Хух. Да, уже вроде. Ну, чуваки, сирена. А, смотри, отсюда. Так, да, мы. Да, вроде куда-то сюда летела. Погнали. Давай там. Опа, тону. Мы опять тут. Хорошо. Опа. Тону, тону. Хоп. Привет, ребята. А ну все стоять, держать его. Не понял. Что? Стоять. А, стоять сам. Ты, бандит. Хотим меня на тюрьму посадить. Теперь получай. Ты получай. Что вообще же ты гел? Я тебя сейчас всю группой убью. Попробуй. На. Ты что, вообще в жопе? Прямо это бы За убийство. Да попробуй. На. Фух, наверное, сейчас выйду. Сейчас. Телефон свой заберу, мне сейчас. Телефон, блин, забрала. Быстро телефон гони. Да заберу, Дай мне телефон. Все. Вернула мне телефон. Так, сейчас мы, сейчас мы подвигай. Позвоним. Так, ага. Так, набирай какой-то номер. О, какой-то какой номер. Ага. Алло? Да. Да, да. Приезжайте, да. Да, тут надо побалакать ага. насчет таких таких. Ага. Все, жду. Том, добрий день! Що тут случилось? О, бачу, ви приїхали на вертіку. Ну то, що тут случилось? Коротше, эти е недоїдки. Вони мене ні за що посадили в тюрму. Ну я тут збіжжав, бо в мене є, можна сказати, опит з таких тюрм збігати. Ну і що ви хочете це сказати? Коротше, вони мене незаконно посадили в тюрму і вимагали від мене гроші. Ага. Ага, ага, ага. Хорошо. Я з ними побалакаю. Багатьох удалю. Тобто я їх звільню і позову адміна, він їх забанить. Ось якраз зблює в мене адмін тут. Зараз якраз їх забанимо. А хто це скажіть? Так, ну. Перший ось оцей оцей недоїдок, Другий оцей недоїдок. Так, Вот то не доїть, там ще на наверху не доїть, і оцей цей не доїть. Так хоча б у нас Короче, вот их їх усіх. Поняли? Да. Їх зараз скоро забанять. З вами ми извиняємося. Тоді сідайте в вертолют, вас сейчас відвезе. Добре. Хорошо. Так сейчас. Вот так, ребята, вроде мы со справа за всем. Ну, все нормально, в принципе. Так, опа, стоять! Опа, привет! Не понял. Ты шо, ну, да, ты шо, вообще зафил? Ну, привет. А ты что полетать? Ну, вообще уже уфел, что ты овай поставил? Ну, а шо ж, мы на забанить. Ну, а я тебя хоть убью. Нет, ты сдохнешь. А, не забывай, что у меня есть пистолет. Хоп! А ты пистолет все? Э, ты что? Ты вообще уже фиал? Ты куда мне пистолет дел? Ха, я его дебра и выкинул. Не понял, давин. А ну стоять. Что тебе надо? Рифер, скажи ему что-то. Хорошо, я его расстреляю? Да. Короче, если хочешь быть живой, иди, кажи, главному, чтоб ты меня не банил, а то я тебя сейчас убью. Ха, не забывай. Знаешь, что я тебе хочу сказать? Что? Что ты полный дебил? <тасрюк> нет, шо, нет. Опа. Мочи пулемет. Так, ага, ага, ага. Я понял, что произошло. Ой, Коротше, тут було двоє цих грифер і ще один поліцейський, якого дуже не забаня. Вони мені угрожали. Так, то пушку. Коротше, вони мені угрожали, сказали, щоб я вам сказав, щоб їх не банити. А то вони мене уб'ють. Ну, вони мене пістолі забрали, але вони не знали, що в мене був пулемет. І, коротше, я їх... кики. Я десь там заповнила. Ну добре, ми тоді їх уб'ємо. А ты тогда иди до вертолета. Мы сейчас пиди, пиди, да. Мы сейчас быстренько дойдем. Ну, добро, давайте. Ну, так, ребята. Ну, так и дела. Вот так и дела, ребята. Фу, сафорники. Вы убью ее. Так, Моя нормальная формочка. Ой. Да я пробился. Ой, -ой, Ой, ну ничего, ну вот так. Вот так и дело. О, вы уже тут? Да, мы уже тут. Ну, добро. Да. Вот такие дела, ребятки. Оп. Башта, ребят. <laughs> ну, мы полетели в деревню жителей. Ну, надеюсь, вам понравилось мое прикольненькое видео. Ну, с вами был я, Вадим, Вадим Плей. Ну, а мы полетели. Бачите, бо мы уже летим. Так, куда мы сейчас летим? Мы сейчас летим на деревню жителей номер 13. Долетим, скажем. Ну, тогда, ребята, я сейчас, когда долечу, я вам покажусь. Добро, давайте. Стопа сколько ей летит? Пять, 5... ну, как сказать, день. Yeah, ну, тогда ребята, наверное, не получится показаться. Ну, скажи, ну, кстати, а красиво, Цей. красиво, короче. Ну добрый прикольно ты. Ну, ребята. Надеюсь, вам понравилось такое видео. Ну, с вами был я. Всем, бай-бай.